Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Срочная весточка от вашей судьбы. Загадайте, пожалуйста, на себя и давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Мои хорошие, отсыпочка у нас общая, пожалуйста, об этом не забывайте. Чужого не берите, но и свое не пропускайте. Смотрите, в самом корне рисунка показывают мужчину, который просто вот в прыжке пытается женщину остановить, либо к себе повернуть. Может быть, вы поссорились с мужчиной, может быть, разошлись ваши пути дорожки, может, еще что-то произошло. Но вот здесь попытка мужчины вас остановить и к себе повернуть. То есть вернуть вашу любовь, вернуть ваше расположение, вернуть ваши добрые, хорошие отношения. Здесь мужчина пойдет на какой-то рисковый шаг, ну, либо что-то такое прям выкинет, да, что вас действительно может впечатлить. Судьба говорит, он не хочет тебя отпускать, он тебя и не отпустит. Но при этом этот мужчина не хочет работать над собой, он не хочет меняться. То есть, грубо говоря, у тебя два пути. Либо все-таки резать по-живому и уходить от него, вопреки его этим прекрасным глазам умоляющим, вопреки его там ярким действиям, выпадам в вашу сторону, вопреки тому, что чувствует ваше сердце. Ну, либо принять его таким, как он есть. Он уже не поменяется. Вот таким он рожден, таким он навсегда и останется. Да, красивый выпад, красивое действие. Такое прям зрелищное, да, на риск пойдет. Но опять же, понимаете, вернуться в прошлое, войти в ту же воду, либо двигаться в том же направлении. Он не поменяется, он неисправим. Понимаете, это какая-то патология, скорее всего. Вот каким он был, таким он и остался, и останется. Да, может быть, поначалу, ради того, чтобы вас вернуть, ради того, чтобы вы простили, он и будет разыгрывать какую-то роль, носить масочку такого порядочного, действительно нежного мужчины. Но по сути он такой же, как и был. Вот, конечно, выбирать вам. Здесь два пути, здесь два решения. И то, что вы выберете, то вы и получите. Чуда не будет. Он не поменялся и никогда не поменяется. Вот так предупреждают. Может быть, да, вы так и скажете, что ну да, у него есть недостатки, но все равно я его люблю. Либо я чувствую, что мы родные. И согласитесь. А может быть, вы действительно вот так прям рубанете и скажете, будь что будет. Да? Я устала от тебя, я устала от таких отношений. То есть выбираете вы, но мужчина сделает все для того, чтобы вас вернуть. Он не может вас отпустить. Хотите верьте, хотите нет, но он вас действительно любит. Либо только вас он и любит, поэтому не может себе позволить вас потерять. Дальше. Здесь нам показаны двери и какой-то как квест найти нужную дверь, войти в нужную дверь. Здесь очень важно не ошибиться, и здесь очень важно, скорее всего, даже чьей-то помощью воспользоваться. То есть призыв к тому, что не ошибись и выбери правильную дверь, либо обратись к правильному человеку. Как-то так показано. Может быть, вам какие-то дела предстоит делать, либо вам куда-то нужно будет обращаться. У вас как одна попытка, либо неудачная попытка для вас чревата.
Если нужна помощь, то просите помощи. Просите у кого угодно, да, хоть у всех людей на свете спросите. Не ошибитесь, иначе на кону какие-то возможности, которые вы либо получите, либо потеряете. Вот так показали. Не стесняйтесь попросить помощи. Не действуйте наобум и не принимайте каких-то скоропалительных решений. Здесь нужно не с кондачка, а просто посидеть, подумать, поразмышлять, с кем-то пообщаться, чужого опыта набраться, чужих каких-то, может быть, мыслей послушать, действительно, рассуждений и не ошибиться. Хорошие возможности, но одно неправильное решение, либо не та дверь, не в ту дверь войдете, как говорится, с пустыми карманами выйдете. Дальше в правой стороне вы к лодке примеряетесь. Скорее всего, какая-то есть необходимость, либо желание куда-то съездить. Здесь вам говорят, не откладывай, поезжай сейчас. Либо сейчас это самое лучшее время для того, чтобы осуществить задуманную поездку. Не тяни время. Бери и едь, да, не жди. Не жди, все может только ухудшиться. Не улучшится, а ухудшится. Время сейчас хорошее, ваша лодка смотрит вправо, и вода спокойная. То есть именно сейчас нужно ехать. Не когда-нибудь там через месяц, через 2-3, а именно сейчас. Вот, хорошее время для поездки. Дальше. Здесь что-то очень сложное и на вас давящее, как будто бы кто-то на вас давит, может быть, на работе на вас давит, может быть, какие-то условия невыносимые. И вам хочется просто от этого уйти, вырваться, вот как на свободу, да, свободу обрести. Говорят, что надо потерпеть и надо подождать. Уйти вы всегда успеете. Но если сейчас уйдете, то чего-то себя лишите, либо в каком-то другом, не совсем приятном направлении будет развиваться ваша жизнь. Говорят, что нужно набраться сил и еще потерпеть. Чего потерпеть? Тут какие-то знаки вам будут, либо какое-то яркое событие должно произойти, вот, которое будет для вас знаком, что пришло время там уходить, либо наоборот остаться. Вот, не рвите по-живому, лучше подождите, наберитесь терпения и подождите. Еще говорят, что ждать не так уж и долго осталось, если мы сравниваем с тем временем, которое вы уже потратили. Да, лучше подождать и потерпеть, как-то так идет. Но мне почему-то кажется, что это связано с работой, либо с какой-то ситуацией, например, там в коллективе. Потерпеть и подождать. Выбирать, конечно, вам здесь просто как посыл, да, посыл, такое дружеское предупреждение идет. Еще разорванная цепь не подлежит восстановлению. Но я так понимаю, что это как-то с дружбой связано. Может быть, вы с кем-то дружили, поссорились, либо человек как-то себя проявил не очень благородно. Цепь порвалась. И сейчас то ли вы, то ли тот человек пытается как соединить опять эту цепь. Но это невозможно. Тут уже ничего не исправить. Здесь постоянно будут преследовать мысли о том, что человек способен, да, на всякие неблагородные поступки. Но опять же, доверия уже никогда не будет. То, что порвано, уже не восстановится. И нет смысла в этих попытках для того, чтобы восстановиться. То есть нужно отпустить и забыть. Дальше мужчина большую поварешку в руки берет. А это крутой знак. Вот он мужчина, а вот она большая поварешка. Поварешка, ополовник. В моем регионе называли ополовник. Это то, чем суп разливаешь. Не знаю, как у вас называется. Кстати, напишите в комментариях, будет интересно. Но давайте назовем поварешка. Черпачок, да? Вот как-то так скажем. Вот, мужчина правой рукой берет. Хороший знак. Это к сытой жизни, это к заработкам, это к финансовому, материальному благополучию. Вот именно для мужчин. Смотрите, возможно, это ваш мужчина, которого вы уже там списали, считали неблагонадежным, как с таким долго не протянешь, либо человек не способен не только себя, но и вас обеспечить, либо не только вас, но и себя обеспечить. И вы уже думали, что все, крестик, да, на нем крестик нужно поставить, там черную метку ему передать и все, и тихо за борт.
Вот, а он вас удивит. Вот такую огромную поварешку возьмет. Это и сытно, и в долгую, и очень благополучно. Если вы мужчина и смотрите меня, и вам в последнее время, либо в долгое время, в долгосрочной перспективе, ну, никак не везло с работой, с заработками, вот найти себя, найти свою реализацию. Вот такую большую поварешку, ополовник вы возьмете в руки. И сытно, и интересно, и благополучно, и прям все понравится. Да, мужчина выстрелит. У мужчины, слава богу, тьфу-тьфу, прям хорошая работа, ну, на носу, можно так сказать. Вот. А вы, девочки, дайте ему шанс. Вот поверьте, дайте шанс, иначе потом локти будете кусать, либо придется приносить свои извинения за то, что считали его там, ну, неудачником, скажем так. Еще. Здесь влияние, на вас кто-то влияние оказывает. Причем человек сам по себе абсолютно несостоятелен. Человек похож на мыльный пузырь, раздутый до каких-то невероятных размеров. Внутри как бы пустота, да, воздух внутри находится, но при этом человек там из себя строит знатока, умельца, умелицу. Ну, много чего вам рассказывает, пытается вам внушать, на вас влиять, а вы рады. Мои хорошие, человек — мыльный пузырь, который скоро очень громко лопнет. И этот человек по глупости, либо по желанию самореализации, да, вот за счет кого-то реализоваться, утвердиться, толкает вас просто вот какую-то преисподнюю, понимаете, вот в пропасть толкает своими этими мыслями, своими советами и своими наставлениями. Не того человека слушаете, либо не тому человеку доверились. Прям будьте повнимательнее, иначе потом будет как-то очень неприятно. Не того, не ту слушаете. Человек пустой, мыльный пузырь. Человек представляет себя экспертом, знатоком, опять же, опытным человеком. По факту это все придумано. Придумано, причем из пальца высосано. Вот так не идет. Пустые слова, пустые обещания и даже какие-то вредоносные советы. Вот. Это может быть и подруга, может быть и друг. Но вот кто-то, кто говорит, вот я себя копытцем в грудь бьет, вот знаю, умею, ты меня слушайся, я тебе дело говорю. На самом деле вам плохое говорят, плохие советы дают. Дальше мужчина с женщиной. Причем мужчина в какой-то очень пассивной позиции, такой, знаете, потерял вкус и интерес к жизни. А вот женщина очень активная, деловая, чем-то на паучиху похожа. Все плетет эти свои интриги, паутины. Прям этого мужчину уже жизни лишила. Он уже потерял интерес ко всему. И даже к ней потерял интерес. А она все не сдается. Смотрите, говорят, что мужчину нужно спасать. Пока еще есть маленький, слабенький шанс на спасение, нужно действовать. Иначе эта женщина-паучиха его погубит. Это может быть и соперница-разлучница, это может быть такая неспокойная мамашка, которая вот прям, знаете, я сына для себя рожала, он должен быть рядом со мной, да, пусть несчастный, пусть одинокий, но со мной, да, вот в таком ключе. Все силы уже с него забрала. Надо спасать, девочки. Может быть, даже муж с женой. Может быть, это ваш сын, либо это ваш брат. Может быть, даже отец и мачеха. Понимаете, женщина-паучиха все силы забрала. Из-за этого мужчину нужно бороться и любым удобным и неудобным способом вырвать его из лап этой паучихи. Иначе, знаете, как скоро и прозрачный станет, да? Прям все соки с него выжила. А она прям не может остановиться. Вот пьет и пьет его. Все путает и путает в свои паутины. Прям ужас какой-то происходит. Мужика надо спасать, иначе будет поздно. Либо бороться за него надо, девочки, либо так. Он такой пассивный, потому что сил уже нет. Она все высосала с него. Вот поэтому он и пассивный. Вот. Сам себе он уже точно не поможет. Он уже, знаете, одной ногой в другом мире находится, в другом измерении. Дальше идет призыв от проблем не убегать, а проблемы брать и решать. Не знаю, то ли вы себя не в ресурсе чувствуете, то ли вас пугают эти проблемы, то ли вы их откладываете, перекладываете. Но призыв такой: бери и делай. Бери и делай, пока не поздно, пока этими проблемами не завалило. Сами по себе не рассосутся, не исчезнут, не растворятся. Здесь нужно приложить силы, здесь нужно с умом подойти к этим вопросам, к этим проблемам. Все решаемо,
Все решаемо, и ваши проблемы тоже решаемы. Берите и делайте, ничего никого не ждите. Помощь придет либо от людей, либо от высших сил. Помощь придет, в процессе придет. Вот, начинайте. Время уже давно пришло начинать, а вы все как бы медлите. Проблемы надо решать, хоть по камушку, но разбирать. Дальше. Кошка с собакой. Ну, это либо отношения, как кошка с собакой, ну, либо люди живут по жизни, да, кто-то как собака, кто-то как кошка. Ну, я имею в виду повадки, характер. Несмотря на то, что вы очень разные, вы как-то идеально друг друга дополняете. И в вашем единстве прям сила, да, в единстве сила. Тот, с кем вы общего языка не находите, либо с трудом находите, это и есть ваша точка силы, точка опоры. Вот. Не пренебрегайте этим и, пожалуйста, не заостряйте и так острые углы. Вижу, что человек, с кем вы общаетесь, с удовольствием пойдет вам навстречу. Тут все решаемо, здесь можно договориться, здесь нужно этим воспользоваться, да, потому что вместе вы сила, вы мощь вместе. Ну, а если порознь, то, возможно, и сил не хватит, как-то так показано. Так, дороги перекрыты. Вас куда-то не пускают, а вы прям напролом, да, я хочу, мне надо, я пойду, я поеду. Не искушайте судьбу. Скажу просто, не искушайте судьбу. И понимайте это как хотите. Мне добавить нечего. Если вас не пускают, значит, есть в этом смысл. Либо какая-то логика судьбы высших сил. Когда вы идете напролом, ну, вы пожинаете свои же собственные результаты, результаты своих ошибок. Не идите наперекор судьбы. Это бывает не только вредно, но и опасно. Здесь вот как искушать судьбу. Я думаю, что кому надо, тот понял. Ну, а кто не понял, значит, тому и не надо. Но здесь прям очень четко показали этот момент. Берегите себя, берегите. И напролом не всегда хорошо. Прям совсем нехорошо бывает. Дальше, с левой стороны человек творит, что-то создает своим умом, своими руками. Смотрите, это может быть что угодно, начиная там от кройки, шитья, вязания, выпечки тортов, пирогов, заканчивая какими-то компьютерными программами. Понимаете, слишком широкий спектр. Если я сейчас начну перечислять, то мы с вами просидим часа 4. Вижу, что вы что-то знаете, умеете, творите, создаете, но при этом это ото всех прячете, либо этого стесняетесь. А вам здесь показано, что вы на этом можете много заработать. Вот, неправильное отношение к своему таланту, к своему умению, к своему мастерству. Не прячьте от людей, наоборот, показывайте. И в данном конкретном случае хвастаться это не зазорно, либо вполне себе допустимо, да, можно, даже нужно, вот. Пожалуйста, вот такое стеснение ни к чему хорошему не приведет. Вы мастер, вы творец, вы создатель. Шедевры создаете, но при этом их скрываете. А могли бы зарабатывать. И зарабатывать очень даже и неплохо. Даже гораздо больше, чем неплохо. Попробуйте показать то, что вы делаете. Либо попробуйте предложить к покупке, к приобретению то, что вы создаете, творите. Здесь люди в очередь будут становиться. Пусть не сразу, пусть не в тот же день. Но тем не менее очереди вы будете создавать своими шедеврами. Хватит стесняться. Пора выходить в свет и пора себя показать. Вернее, то, что вы творите, показать. Вы действительно мастер, мастер от Бога. Дальше. Сплетни. Почему-то говорят, что вы сами даете пищу, либо повод сплетням. Сплетни. Не на пустом, не на ровном месте вы даете повод. Какое-то ваше поведение, либо желание делиться информацией о себе становится поводом, пищей для сплетен. Мои хорошие, хотите, чтобы о вас не говорили? Не давайте повод, либо ничего сами о себе не говорите. Здесь люди не станут придумывать, за уши тянуть не станут. Если не будет информации о вас, если не будет инфоповода, то и разговоров о вас тоже не будет. Вот где бы это ни происходило.
среди родственников, среди знакомых, на работе. Говорят, что вы даете повод и даете пищу для размышлений, да, оттуда и сплетни рождаются. Как-то нужно немножко со своей стороны это проработать. И сплетни прекратятся, их просто не будет. Дальше, мои хорошие, здесь знак такой о том, что детей нельзя оставлять без присмотра. Береги детей, присматривай, доверяй, проверяй. Даже самый послушный ребенок, когда происходит этот момент вседозволенности, может себя повести не очень разумно. То есть не оставляйте одних детей смотреть за другими детьми, и пусть ваши дети всегда будут под присмотром, вашим присмотром, либо присмотром кого-то из взрослых. Вот это очень важно. Чтобы не случилось всяких казусов неприятных, да, за детьми нужно постоянно присматривать. И еще раз, один ребенок не в состоянии смотреть достаточно правильно, хорошо за другим. Хоть вы уже там 1000 раз своих детей оставляли, и там старший за младшим смотрел, но лучше так не делать. Лучше так не делать. Береженого Бог бережет. Помните об этом. Вот. Бросит, по крайней мере, да, вам это передать. Вы четко показали. Дальше, мои хорошие, говорят, чтобы вы не спешили в отношения, либо в брак не спешили. Вот куда-то вам спешить нельзя. Может быть, с каким-то конкретным человеком. То есть человек вам предлагает, и вы такая: о, да, точно, надо встречаться, либо точно надо замуж выходить. Либо вы чувствуете, что вот все замужем, а я нет. Все в отношениях, а я нет. Да? Надо как бы наверстать упущенное. Говорят, чтобы вы не спешили, потому что поспешишь, людей насмешишь. Из-за вот этой спешки, горячности вы можете выбрать не того человека, либо свою судьбу упустить. Да? Неправильный выбор, и, соответственно, очень плачевные последствия. Не спеши, пусть все идет как идет, да, пусть все идет своим чередом. У судьбы на вас свои взгляды, планы, и жизнь полна сюрпризов. Понимаете, спешить не надо, спешить вам противопоказано. Вот. И если вы переживаете, что вы одна, либо один останетесь, то это пустые переживания, абсолютно пустые, за уши притянутые. И не равняйтесь на всех. Понимаете, каждому свое время для счастья отпущено. Вот. Вам волноваться нечего, и спешить вам тоже не надо. Так, с левой стороны показано, что какой-то человек вам попой может повернуться. Причем для человека это естественно, это нормально, ничего такого предрассудительного человек не видит. Вот. А вы не такая, либо вы не такой. Для вас это может быть ударом. То есть здесь, скорее всего, разочарование от того, что вы людей по себе судите. То есть вы относитесь к людям так же, как к себе. То есть вы знаете себя, что вы честный, порядочный, благородный человек. И считаете, вот прям, как бы автоматом у вас это срабатывает, что ваши друзья, либо ваши знакомые точно такие же честные и порядочные люди. Но при этом это никакой гарантии вам не дает. И вот вижу, что кто-то к вам попой повернется. И для вас это прям болькой может стать. И вы такая: ох, удар, да, удар ударный. Мои хорошие, это жизнь, и все люди разные. Не судите по себе, либо делайте скидки на других людей. Но не все одинаковые. И еще раз говорю, человек повернется и даже на это внимание не обратит, потому что для этого человека это нормально. Нормально, человек прежде думает о себе, о своих интересах, а потом уже о знакомых, либо тех, с кем он дружит. Вот так показано. Не разочаровывайтесь и не судите, как по себе судите. Таких, как вы, больше нет. Вы одна, либо один такой вот в своем роде уникальный человек. Вот. А тому, кто повернется попой, видите, этого не дано. Да, не дано. Человек менее восприимчивый, либо человек более грубый и сам попой поворачивается и не воспринимает болезненно, когда к нему поворачиваются попой. Вот так показали. Почему-то у вас прям ударчик от этого может случиться. По крайней мере,
мысли долго не будут отпускать, да, почему этот человек так себя повел, почему так поступил. Но для этого человека это естественно. Постарайтесь это понять. Здесь не злого умысла, либо желания вам навредить. Ну, это какая-то органика идет, для человека это органично, нормально. Он так всегда делает и ничего в этом предрассудительного не видит. Да, вы, еще раз повторюсь, уникальный человек. Здесь, к сожалению, не все такие, как вы. Вы уникальность. И еще, мои хорошие, здесь ссоры в семье из-за материального идут. Скорее всего, денег в семье не хватает, либо есть какие-то дефициты. Здесь говорят о том, что скоро у вас все наладится, а вот те слова обидные, которые вы друг другу в пылу ссоры говорите, они надолго в памяти, ну, прям врежутся, да, и останутся. Контролируйте то, что говорите, и, пожалуйста, не провоцируйте напряжение внутри вашей семьи. Вот. Денег сейчас нет, но они придут, и все поменяется. А вот то, что вы друг другу говорите, оно надолго останется. И будут такими, вот, знаете, острыми камушками под ногами на пути к вашему счастью. Вот. Надо как-то, ну, перетерпеть, либо, может быть, где-то менее агрессивно себя вести, либо там смолчать, воздержаться от каких-то прямых обвинений, оскорблений. И, как говорится, не портить себе будущее, да, в семье именно с этим человеком. Деньги придут, здесь это показано. Да, сейчас тяжело, и вижу, что вы постоянно вот взаимными претензиями обмениваетесь. Жена мужу: ты мало зарабатываешь, а муж жене: ты много тратишь. Да, и тут вы начинаете: а ты такой, а ты такая, вы ему, он вам, как бы и понеслась. Да, сложно вам будет потом жить. Либо вы постоянно будете это друг другу припоминать. Лучше этого избегать. Поверьте, деньги придут, все у вас будет хорошо. Так, мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.